Всем добрый вечер. Меня зовут Виталик, многие из вас меня знают. Я хотел рассказать одну историю такую э, про еврейского богатого человека, который настолько был богат, что в синагоге, в церкви, где он, э, да, он ходил, э, к нему обращались слабые. И в один прекрасный момент он настолько начал перегибать палку, от этого всего, что Равин ему сказал, ты знаешь, что Бог гордым противится и уничтожает их. Ну и тут говорит такая, да ну, просто Бог заберет у тебя все имущество, все владение, если ты дальше будешь таким гордецом, если ты дальше будешь думать только за себя и делать только для себя. На что он не поверил и пошел в другую церковь, к Сензу католическую и говорит, слушай, я хочу измениться и оставить свою синагогу, потому что там мне сказали, что меня оставят без ничего. Он говорит, хорошо, давай, но есть одно условие. Ты подпишешь договор о том, что э, все твое имущество, если ты захочешь вернуться к себе, оно переходит в нашу церковь во владение э, царя. Вот тут, э, пока сидел с солнцем, выпил вина, подписал этот договор проснулся уже на трезвую голову и думал, что я наделал? Я отказался от всего, что у меня было. То есть по факту человек обнищал, в один момент подписал документ, он остался без ничего, и его жизнь, то прошлое, которая была, осталась без У него ничего нет. И он пошел гулять по городу и увидел горящий свет в самой дальней хижине, приходит туда, там приехал Равин, очень известный в еврейском народе, и он пришел к нему и говорит, слушай, Такая ситуация, вот я сделал вот такую ошибку, я тарец, и я верю, что Бог может как-то меня простить. Он говорит, а ты веришь, что те, кто смиряется перед Богом, те, кто начинает делать то, что говорит им Господь, Господь поднимает. Он говорит, да, верю. И тут начинается шум во всем этом городке, и оказывается, что дом, в котором он был, которым подписал документ о том, что он готов отдать все свое имущество другим людям. Он сгорел. И сгорел этот документ. Почему именно эту историю я хотел рассказать? Дело в том, что каждый из нас имеет какие-то свои юмористические качества. И каждый из нас гордится чем-то. Чем Тем, что мы видим. И есть Бог, который хочет, чтобы мы шли к Нему. Чтобы мы служили Ему. Чтобы мы действовали с уважением к друг к другу. Потому что Проявить любовь к Богу мы можем только через хорошие отношения, хорошее общение к другу. И Бог призывает каждого из нас в первую очередь это понять его и относиться к друг к другу хорошо, чего я вам желаю. И хотел бы быстро помолиться за нашу страну и тот, кто будет согласен с каждым из Боже, мы благодарим Тебя за нашу страну, которую Ты нам дал, где мы живем, за эту родющую плодородную землю на которой мы живем, мы благодарим тебя, что даже несмотря на то, что наши соседи обстреливают нас, то, что они пытаются забрать все, что принадлежит нам, ты остаешься верным своему слову, ты гордым противишься, ты не свергнешь врага нашего в яму, и они потерпят поражение. Но пусть они в первую очередь потерпят поражение перед тобой, покаятся и примут тебя как спасителя. Спасибо тебе, что ты сохранил нам нашу жизнь. Спасибо, что даешь нам возможность играть в наш любимый вид спорта и каждый день что-то делать для того, чтобы каждый из нас становился лучше. Боже, мы благодарим Тебя за тех ребят, которые стоят на передовой, которых ты защищаешь, которые день и ночь бодрствуют для того, чтобы каждый из нас и наши родные и близкие они могли здесь находиться в более каком, как бы расслабленном состоянии, чем они находятся на передовой. Я прошу тебя, чтобы ты сохранил, чтобы расстелил над ними, над их головами свой покров, покров Божий, чтобы они в тени твоей находились в безопасности. Просим также мира для нашей страны, для нашей земли. Просим тебя, что ты наполнил нашу землю своей славой, своей любовью и своим размером. Во имя Иисуса Христа. Аминь.